Всем привет, друзья! С вами я, Артем. Сегодня мы с вами проверим один эксперимент, придуманный мною. Что будет, если именно мы, зайдем в главу Юджина? В связи со сложившимися обстоятельствами мне пришлось покинуть город, в котором я жил. И будем, знаете, что делать? А вот что? И переехать. Во-первых, мы должны взять отмычку или ножик и делать все обычно сейчас. Доберусь до веревки, как обычно. Ну все, ребят, я добрался до веревки. Сейчас будет очень классный маневр. Смотрите. Вот я смотрел какие-то ютубы, и там говорил, что можно вот сюда убежать. Вот прям вот сюда. Вот сюда где-то. И я хочу проверить один эксперимент. А что если туда попасть? И когда маньяк вырвется из двери вот этой, то он побежит за нами. Он пропадет или нет? Но я не знаю, он пропадет или нет, но это баг какой-то. Я не знаю, короче, что он будет делать. Ну ладно, давайте полностью капкан. Ага! Что за шум? Ну и будем. Давайте со стула разберем. Отличное место, чтобы спрятаться. То есть мы его закроем, переберемся через собаку, а потом убежим куда-то сюда. Побежит он за нами. Он побежит за нами, а я от него. А ну Мы заткнись! побегаем. Надо запереть его, когда он поднимется на чердак. Ах, ты гад! Ты сам гад, понял? Решил поиграть в прятки! Давай. Теперь мы должны просто так закрыть его, ну и побежать. Стоять! А ну живо открывай дверь! Туда мы не бежим, кстати. Туда мы должны бежать. Да, сюда. Блин. Ладно, давайте попробуем еще раз. Все, начинаем. Решил поиграть в прятки! Давай. А ну живо открывай дверь! Не открою. Кстати, вы заметили, что в голове Эмили, когда он говорит, там живо открывай дверь, что-то звучит по-другому. Смотрите. Вот сюда. Где же вы? Чтоб не пройти игру. А где он? Он что, пропал? Где он? Стоп. А что он говорит? Не говорит ага там. Я думал, он уже вырвал. А где он? Стоп. А если пойти к Белли? Скорее закрой дверь на засов, пока он не пришел, и сразу вызывай лифт. Странное что происходит. Вот. Поможешь мне выбраться? Нет. Еще можно открыть. Лифт. Что-то странное происходит. Бежим скорее! Жим. Что случилось? Уже.
Подожди. А где он? Стоп. А где он? Подождите. Подожди-ка. А что, если... Где он? А если войти? Опусти меня. Подожди, а если войти, он не поймает, что ли? Или он там на чердаке застрял? Где он? Вот, отпусти меня. Алло. А если нашуметь? Нога! Ему пофиг. Стоп. Мы провели один эксперимент. То есть он выбил дверь. Стоп, она же закрытая была. Подожди. То есть он остановился, как в первой главе? И как во второй главе? Он на чердаке, что? И он сам свет выключил. Если включить. А можно открыть что-то? Закрывается. Что? Подождите, если сейчас все открывается. Подождите. Давайте возьмем отвертку. А что если? Давайте. То есть мы нашли способ, как его остановить во всех глав. Не, я не плагиатил, я просто сам придумал это. Блин. Че, реально, что ли, так работает? Что, если музыка будет? Нет, не будет. Ребят, я нашел способ, как еще остановить маньяка. Наверное, это баг какой-то. Это баг какой-то баг. То есть смотрите. Выбегайте туда, когда он ломит дверь. Если его долго нет, то когда он звуки дверей уже выбивает, вы бегите к нему, открывайте дверь, и он останавливается. Это ж просто гениально. Было там. Так. А что если с Беллой сбежать? А как она сидит? Ребят, она ж на корточках так сидела. Она что, сидит? Она вот так сидит. Она, короче, так на корточках. Подожди, а как она войти может? Алло! Она не двигается. Ой. Все. Вот она так на корточках должна сидеть. Она просто так сидела. Я сейчас валю два просто восхищенного момента. Белла остановилась, как у Топси видео. Еще мы увидели, что можно ящик открыть. Подожди, еще вот этот ящик. Что мы сегодня проверили? Боже, этому видео нужно очень большой лайк просто. Первое, мы остановили маньяка. Второе, открыли там предметы. В-третьих, можно открывать все предметы. В-четвертых, мы увидели секретную анимацию Беллы. Я просто восхищен.
И еще надо, короче... А что если вот так подойти? Оп, шкаф пропал. А что если отбежать в дом? А можно открыть? Пропал. А, эта тумба пропала. О! Мы сейчас на вышку заберемся. А что если забраться... О, еще первая глава. А давайте попробуем оттуда открыть ящик. Не, мы его не видим. Боже, этому видео нужен лайк. И можно на нее забраться? А, все, не забирается. А что если так отбежать? Это что за стрелка? Так, сейчас мы провели очень много экспериментов. Блин. Мы увидели секрет. Первое, мы увидели секретную анимацию Беллы. Во второй мы увидели, знаете что? Мы увидели баг, который я сам придумал. А где Белла? Стоп. А, вот канализационный люк. Этому видео нужно лайк. Лайк и подписка. Пожалуйста. Боже! Что я сегодня сделала? Ладно. Кстати, можете вот это видео прислать Топси? И вот Телеграм, наверное, есть. И он это проверит в YouTube. Боже. Что я сегодня сделал? Ладно. Всем пока. Подписывайтесь на канал. Это обязательно ставьте лайки. Нажимайте на колокольчик. Что я сделал? Все. И еще спас Беллу. Я снял маньяка. Второе, мы увидели секретную анимацию Беллы. В-третьих, мы в локации Беллы открыли все ящики. В-третьих, мы увидели анимацию секретную Беллы. В-четвертых, мы увидели вышку. В-пятых, мы увидели какую-то стрелку. Вообще много чего. Подписывайтесь на канал, пожалуйста. Всем пока.